специально для нас на подшипниковом заводе по нашему проекту были изготовлены вот такие карабины на подшипниках. Они легко катаются по тросу, по трубе. Вот смотрите, здесь труба 25 миллиметров. До 32 миллиметров труба может быть. По тросу легко, никаких проблем. Вот для чего это надо? Чтобы сварщик мог легко проходить сквозь шторы, чтобы он мог провести любую деталь, чтобы могла заехать кара. Все легко и просто.